Притча о том, почему любовь слепа. Однажды все человеческие чувства собрались вместе и от скуки решили поиграть в прятки. Безумие водило, а пока оно считало, остальные прятались. Нежность заслонилась облаком, правда встала посреди поля, доброта прикинулась солнечным лучиком, а веселье так быстро бегало, что и прятаться не хотелось. Лишь любовь не знала, куда ей спрятаться. Когда выбора уже не осталось, она аккуратно спряталась в кустах роз. Досчитав, безумие пошло искать и быстро всех нашло, но никак не могло найти любовь. Когда уже в поисках присоединились остальные, безумие решило заглянуть в самые красивые кусты роз и случайно шипами выколола любви глаза. Безумие долго извинялось и не знало, как ему исправить свою вину. А потом, встав на колени перед любовью, пообещала всегда и везде сопровождать ее и быть ее глазами. С тех пор по нынешние дни любовь слепа, а безумие является ее.